Месяц семьи и дома. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Это есть день, который Ты сотворил. Помажь нас сегодня. Дай нам услышать Твой голос. И дай нам меняться по образу и облику Твоему. Просим об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Две вещи определяют наше с вами счастье на земле. Первое – это какое или какие у нас отношения. Это наши отношения с окружающим миром, и так далее. Бывают разные виды отношений. Потом поговорим об этом. Две вещи определяют наше счастье. Если у вас плохое отношение с людьми, вы несчастливы. Второе, то, что определяет наше счастье в жизни, это наши достижения. Наши достижения. Когда мы достигаем успех или успеха на работе, в семье, в жизни, мы счастливы. Но счастье не может быть ни без первого, ни без второго. Первое, я сказал, отношения наши, какие отношения у нас в жизни, играют большую роль в том, будем ли мы счастливы или нет. Будем ли мы успешны, радостны в жизни или нет. Есть разные виды отношений. Потому что вся наша жизнь строится на отношениях. И видите, что это служение помазания. Но кто из вас знает, что мы живем не только в духе, но мы еще имеем отношения с людьми. Мы живем в физической жизни. Мы живем в естественной жизни. Мы живем в душевной жизни. Помазание и духовные вещи – это хорошо. Но нам надо тоже практические вещи иногда смотреть. Итак, твои отношения определяют твое счастье. Потому что никто не живет в острове. И даже если вы решили жить на острове, или на острове, то все равно вы будете несчастливы. Вы знаете почему? Потому что вы будете в депрессии. Вы будете одиноки. И дух одиночества замучит вас. Отношения наши определяют, насколько у нас счастье, радости, удовлетворение в жизни. Если какие эти отношения, давайте я перечислю вам, какие отношения существуют. Первое, самое важное отношение, которое должно быть у каждого человека. Почему я говорю, наши отношения определяют наше счастье, но есть уровни, есть типы отношений. Самый высокий тип отношений, самый прекрасный тип отношений, самый важный тип отношений – это наши отношения с Творцом, Создателем. Если у тебя нет живой отношения, именно взаимоотношения с Богом, я скажу вам, что будет. Человек, у кого нет живого отношения с Богом, он будет пытаться чем-то другим заполнить это. Он будет стараться иметь хороший дом, хорошую семью, хорошие отношения на работе, хорошие, достичь. И он захочет за счет достижения покрыть отсутствие его отношения с Богом. И тем больше такой человек будет добиваться в жизни, тем больше он будет совершать в жизни вроде бы хорошие, даже подвиги, может быть даже успехи, может быть даже он становится кем-то великим в жизни.
Tem vejam podimajsa, tem nešťastný on stanovi sa. Это 100%. Так что если вы видите люди, которые не имеют Христа, но они имеют все остальное, то внутри они намного несчастнее, чем бомжи на улице. Почему? Потому что мир так устроен, чтобы наше удовлетворение и счастье было в естественном отношении с Творцом. Если мы не имеем это отношение с Ним, то мы гонимся за чем-то другим, за достижением. А когда мы гонимся за достижением, мы тем больше мы гонимся за достижением, за счастье, где-то другое, вне Бога, тем дольше и далеко, тем больше расстояние между нами и Богом. Мы убегаем от Него. И наше состояние неудовлетворенности, наше состояние неполноценности, внутреннее ощущение пустоты усугубляется. Почему это так? Потому что Бог это знает, что люди будут пытаться так делать. Пытаться достичь счастья без Него. Поэтому Бог устроил человека, чтобы тем больше он копается в мир, чтобы тем больше он чувствовал потребность в Творце. Напишите одну фразу. Бог не благословит нас до такой степени, чтобы Он стал для нас не нужен. Вы не поняли? Он не позволит нас быть благословленными настолько, чтобы Он стал не нужен для нас. Вот поэтому, когда Он благословляет тебя в миру, даже в миру, когда вроде бы ты без Бога, и получаешь, и все получается, вот, тем больше у тебя будет получаться без Него в миру, тем больше у тебя будет острая потребность, что что-то не хватает, вакуума в жизни. То есть, тем больше мы получаем и мы достигаем в миру, тем больше мы должны, и мы начинаем чувствовать, что-то не хватает. Вот почему мы с вами должны евангелизировать больше богатых людей, начальников, даже чем простых. Потому что они еще более несчастные. Большинство из них не спят по ночам. Они используют снотворное все время. Многие из них болеют. Многие из них просто в душевных, отвратительных ситуациях. Потому что Бог так устроил все, чтобы ничего из того, что Он дает нам, не заменил его. Поэтому Он дает вам, и тем больше Он вам дает, тем больше вы будете чувствовать острую необходимость в нем. Вы можете не знать, что это в нем, вы нуждаетесь, но вы будете чувствовать какие-то острые необходимости. Так что отношения нужно. И первое из этих отношений, которое нужно всем нам, это отношение с кем? С Творцом. Второе отношение, которое идет по важности после этого первого отношения, это отношение с семьей. Если вы еще не женаты или не замужем, то у вас семья все равно. Папа, мама. Я буду больше об этом отношении говорить сегодня. Но кроме этого отношения, есть другие отношения в жизни, которые у нас все должны быть. Если у вас хорошие отношения с Богом, классные отношения, успешные отношения, но в семье у вас драки и кастрюли летят. Есть такие. Хорошие отношения дома важно. Это второй уровень. Если у вас не будет хорошие отношения дома, у вас, я вам скажу точно на 100%, у вас нету жизни. Нету счастья без счастья дома. Нету счастья без счастья с Богом. Нету счастья. То есть две вещи определяют наше счастье в жизни. Первое,
наши отношения с Богом. Это тут входит и здоровье наше, и душевное состояние, и так далее. Так? Второе отношение, которое нужно нам, чтобы быть счастливыми в жизни, это наши отношения с семьей, особенно с супругой. Если этого не будет, вы не можете доказать мне, что вы счастливы. Вы несчастливы. Вы в мучении, вы в неприятности. Следующее отношение, которое определяет наше счастье в жизни, это наши отношения с друзьями. Или людьми, которые окружают нас. Наши ближайшие, наше окружение, друзья. Друзья наши во многом определяют, какое у нас счастье. Если у вас, допустим, хороший дом, хорошая семья, это хорошо, но вы же с кем-то тоже общаетесь. Но если вы общаетесь с людьми, которые постоянно расстраивают вас, где тогда счастье? Если вы общаетесь с людьми, которые вы приходите домой плачущие постоянно, разве это счастье? Если вы общаетесь с людьми, которые вы постоянно падаете и мучитесь, и страдаете, разве это счастье? Так что важно, чтобы мы тоже имели правильное отношение с друзьями, с окружающими нами людьми. Четвертое отношение, которое важно, не менее важно, на которое нам нужно уделить внимание. То есть друзья, я имею в виду то есть предыдущее, что я имею в виду, что это отношение с теми, кем ты общаешься. Допустим, нам повезло в этом направлении, потому что мы имеем церковь. Так? Вы видите, насколько церковь вам дает. И общение с правильными людьми, светлыми людьми, людьми, которые с положительными эмоциями, энергиями. Насколько это дает, да? А представляете себе, что это вы на работу вот так ходите. Иногда бывает на работе такие передраки всякие. Следующее отношение, конечно, это все равно отношение с коллегами, то есть на работе. Это тоже определяет уровень нашего счастья. Важно, чтобы мы имели отношения хорошие на работе. И так далее, можно прочитать. Но это самые важные вот такие отношения, на которые нам нужно обратить внимание. Помните, две вещи определяют наше счастье. Какое отношение мы держим, с кем мы держим отношения в жизни. Так, наши взаимоотношения с Богом, с семьей. Так что, если вы хотите уделить внимание чему-то, уделите внимание этим вещам. Следующее, и, к сожалению, на которое больше всего людей в этом мире уделяют внимание, это они уделяют внимание больше всего на достижение. Да, достижение важно. Мы хотим чувствовать себя состоятельными, правда? Мы все хотим сложиться в жизни, мы хотим состояться в жизни, мы хотим что-то достичь, нам приятно, когда у нас что-то получается, мы хотим что-то делать. Почему достижение есть одно из условий счастья человека? Очень просто. Потому что Бог вложил в каждом человеке семя призвания его. Семя того, к чему он призван. Так что, если ты это не делаешь, если Бог тебя призвал к тому, к чему-то, и это закрыто в тебе, это тот же самый будет, как у Иеремии. Помните, что он сказал? Он говорит: Господь, я уже не могу. У меня такое впечатление, что во мне я закрыл в себе свой костяк огонь. Поэтому, когда человек не исполняет свое призвание, не ходит в своем призвании, он несчастлив. Он несчастлив. Поэтому вы, мужья, никогда не запрещайте ваших жен состояться, делать то, что они хотят делать. Знаете, есть такие мужья, которые говорят: я сказал, будь дома и все, сиди. Но, ты не имеешь на это прерогатива. Бог создал человека и поставил его в Эдемском саду. Написано, он создал их, мужчина и женщину, и поставил их в Эдемском саду. И сказал: трудись, работай. Так что у человека всегда есть это желание. Написано, Бог благословил их и сказал: плодитесь,
Умножайтесь и наполняйте землю. То есть у человека, женщина, мужчина, не важно. У Бога нет разницы. У него есть что-то внутри, которое хочет, чтобы он что-то достиг, чтобы он состоялся как личность. Мы все хотим быть личностью. Но сегодня это у нас месяц семьи и дома. Так что я буду сегодня говорить о втором отношении, которое очень важно. Тема проповеди – семейное отношение. Наши семейные, то есть Божий взгляд на наши семейные отношения. Когда мы говорим о семейном отношении, друзья, есть 4 уровня семейного отношения, которые мы должны изучать. Первый уровень семейного отношения. Откройте, пожалуйста, Колоссянам, 3 глава. Я буду читать с 18 стиха по 21 стихи. Это служение помазания. Мы хотим, чтобы помазание Божье пришло в наш дом. В этом месяце, знаете, это май месяц. Это как раз у нас служение помазания. Вы знаете, это также у меня, в этом месяце я родился. Это есть месяц моего день рождения. И вы знаете, я прошу у Бога один подарок на свой день рождения. Вы знаете какой? Я прошу у Бога, чтобы Он дал каждой паре, каждой семьи нашей церкви такое хорошее отношение между собой, как у меня с своей женой. Чтобы у всех было такое. Верующие, неверующие, мужья или жены. Если это будет, я буду очень счастливый пастор. Потому что вы не будете знать, что такое драки, что такое споры, что такое... Аминь. Каждый день лучше становится. Каждый день в Иисусе лучше, чем предыдущий день. Колоссянам, 3 глава, 18 по 21 стихи. Жены, повинуйтесь мужьям своим, как прилично в Господе. Мужья, любите своих жен и не будьте к ним суровы. Дети, будьте послушны родителям вашим во всем, ибо это благоугодно Господу. Отцы, не раздражайте детей ваших, дабы они не унывали. 4 уровня, или как я сказал, 4 уровня отношений в семье. Первое отношение. Это отношение, согласно 18 стиху, это отношение жены к мужу. Какие они должны быть? Посмотрим попозже. Первое отношение в семье – это отношение жены к мужу. Второе отношение, соответственно, 19 стих, это отношение кого? Мужа к жене. Третье отношение – это какой? 21 стих, 20 стих. Это отношение детей к родителям. Четвертое отношение – это какой? Отношение родителей к детям. Они все важны. 4 уровня отношений в семье. Что Бог говорит о них? Первое. Какое должно быть? Я, конечно, не успею все сказать сегодня, но сегодня день помазания. И я хочу, чтобы ваше желание и молитва было такое, что Господь, дай твое помазание моей семье в этом месяце. Чтобы с этого месяца, Господи, все менялось к лучшему. Чтобы моя семья стала раем на земле. Это во-первых. Но вы знаете, что кроме помазания, которое приходит, одним помазанием не делается такие вещи. Не только что закончили месяц какой? Совета. Вы должны искать советы. Вы должны прочитать в этом месяце, я хочу сказать наше издательство. Пожалуйста, выставляйте все проповеди
которые когда-то были, у меня, у пастора, насчет семьи, на теме семьи, чтобы люди могли приобретать. Вы должны изучать, вы должны идти по знаниям, вы должны приобрести совет, чтобы Бог мог это сделать. Даже если вы еще не женаты, вы все равно есть дети, считайте. Значит, первое, какие должны быть отношения жены мужу? 1 Петра, 3 глава, с 1 стиха. 1 Петра 3 глава, с 1 стиха. Что там написано? Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям. И вы, жены, что делать? Повиноваться мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житием жен своих, без слова, приобретаемы были. Когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в унитленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Первое отношение, которое правильное у жены дома, это вы должны знать, если вы собираетесь быть женой когда-нибудь, по-христиански, вы должны знать, что глава семьи есть кто? Муж. А глава мужа есть кто? Христос. Бог глава вашего дома, но глава вашей семьи есть муж. Может быть, вы жили уже несколько лет, может быть, вы не привыкли к этому, но попросите у Бога, чтобы Он помог вам. Бог знает, что в этом кроются проблемы женщин. Если Бог говорит, что нужно это делать, значит там проблема есть. Так что если вы хотите делать ваш дом успешным, примите для себя решение. Что Господь, я хочу видеть себя как вторым в доме за мужем. Потому что я вышла за мужем, я следую за ним. Повинуйтесь своим мужьям, написано. Даже если они не верующие. Потому что написано, чтобы те, которые из них не покоряются слову, могли бы приобретаемы. Многие из нас молимся за спасение мужей. Вот почему они не спасаются. Потому что мы их не приобретаем словами. Словами нельзя приобретать мужей. Не получается, никогда в жизни. Они будут слушать кого угодно, только не свой жен. Это их природа такая. Их натура. Это они такие устроены. Только тех мужей, которые уже взрослые в духе, которые уже победили плоть на самом деле. Те могут еще как-то. Но в основном, особенно те, которые еще в миру, они не привыкли. И этим способом вы их не приведете. Бог сказал, приобрести мужей без слов. Без слов. Без слов. А мы часто думаем наоборот. Мы думаем словами, поправками, подсказками. Поэтому и не получается. Написано, что мы можем их приобрести без слов, именно житием нашим, украшением нашим. Написано, не внешнее украшение, но украшение нетленного внутреннего, сокровенного человека. Аминь. Теперь давайте откроем Бытие, 3 глава. Бытие, 3 глава. Вы скажете, все это так известно, но мы уже это знаем. Да, напоминать тоже не грех. 3 глава Бытие, 16 стих.
Genèse сказал, кто сказал? Бог. Genèse сказал, умножу скорбь твою, беременности твоей, болезнить будешь рождать детей, и к мужу твоему влечение твое, и он будет господствовать над тобой. Вопрос к вам. Это к кому относится это местописание? А? К женщинам? Каким женщинам? А? Замужним? Женам? Каким женам? Всем. Хорошо. Давайте тогда прочитаем другое местописание. Бытие тоже. 1 глава. 27 и 28 стихи. И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их. 27 стих. И сотворил Бог кого? А? Кто-то говорит мужчину, кто-то говорит человека. Хорошо. 28 стих. И благословил их Бог. И сказал им Бог, плодитесь и размножайтесь. Плодитесь. Это одному человеку плодитесь или двоим. А? Двоим. Плодитесь. Размножайтесь. И наполняйте землю. И обладайте ею. И владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, примескающимся по земле. Теперь, и сотворил Господь кого? Их, человека. Так? Господь сотворил человека. Посмотрите сюда внимательно. Я хочу вам сказать, что то, что мы считали Бытие 3:16, не относится к нам. Оно относилось к нам. Окей, теперь послушайте внимательно. Еще раз. Теперь откройте уши и сердце. Что не относится к нам? Я прочту еще раз. Бытие 3:16. Жене, Бог сказал, умножу скорбь твою, беременности твоей. Свидетельства, все свидетельства здесь свидетельствуют, что верующие легче рожать, чем неверующие. Болезни будешь рожать детей, и к мужу твоему влечение твое. Оно взаимное. И оно будет господствовать над тобой. И он, вернее, муж, будет господствовать над тобой. Нет. Скажите мне, пожалуйста, когда Бог это сказал? А? О. Здесь Бог произносит проклятие. Проклятие за грех. Бог здесь произносит то, что будет в результате совершенного греха, соделанного греха. Это все уже было. Во всем Ветхом Завете женщины не имели права. Муж и мужчина должны господствовать над ними. Вот когда написано также Коринфянам и Тимофею о том, что женщинам вашим говорю не я, говорю молчать в церкви. Впрочем, не я, а так говорит закон. Там цитируется, по крайней мере, не Новый Заветный порядок, а закон. До Иисуса женщины действительно не имели ни права голоса и ни права даже голосовать.
Они считали за второсортным людьми. Но, кто из вас знает, что когда Иисус Христос пришел, Он искупил нас? Что такое искупление? Искупление – это, одним словом говоря, возвращение в Эдем. В Божий изначальный план. Очень важно, чтобы вы это учили, чтобы вы это поняли. Если вы это поймете, вы сможете помочь многим людям. Итак, если мы возвращаем, если мы уже теперь искуплены, мы христиане, то какой у нас должен быть порядок? Тот порядок, который был в результате греха, проклятия, или то, что было в Едеме, изначальный план Божий. Изначальный план. Мы теперь, благодаря жертву Иисуса, вернулись в Божий изначальный план. И каков этот изначальный план Божий? Бог создал человека. Теперь, кто такой человек? Кто такой человек? Потому что создается такое впечатление, что Бог создал мужчину. Нет? Посмотрите, 27 стих. Бог создал не мужчина, а человека. А что такое человека? И мужчина, и именно поэтому в этом же 27 стихе написано, и создал Господь Бог человека. По образу ему создал их. Именно создал их. И мужчину, и женщину создал их. Бог создал человека, мужчину и женщину. Значит, если Бог создал человека, мужчину и женщину, тогда скажите мне, пожалуйста, в этом 27 стихе, то есть не лучше. А? То есть не лучше другого. Никто. А? Мужчина и женщина, вот два. Подойдите ко мне. Быстро. Помогите им понять. А? Да. Бог создал Адаму. И вернее, вообще-то слово Адам обозначает человек. Так что, когда мы говорим, что Бог создал Адама, не имеется в виду, что Он создал мужского пола. Он создал человека, имеется в виду. А это обозначает, что Он создал мужчину и женщину. Потому что в Адаме была женщина создана уже. Вот Бог создал их. Бог создал человека. И написано, и благословил, 28 стихе, их Бог. И сказал им Бог, давайте прочтем 28 стих. И благословил их Бог. Кого из них Бог благословил? Обоих. И сказал им Бог, плодитесь и размножайтесь. Это кому относится? И наполняйте землю и обладайте ею. Это кому относится? И владычествуйте над рыбами морскими, над птицами небесными, над всяким животным, пресекающим по земле. Что там не хватает в этом стихе? Владычествуйте над всеми животными и так далее. Над чем, что там не хватает из творения? Человека. Бог говорит, что Он создал человека, и говорит, что вы обои, вы обои владычествуйте над землей. Вы обои владеете землей. Но над вами, вот над тобой, никто не имеет права владычествовать или господствовать. Это грех. И над ним никто не имеет права владычествовать. Это грех. Никто над человеком, либо женщиной или мужчиной, никто не имеет права владеть. Я не имею права владеть. Так что, когда женщина выходит замуж, она не становится его собственностью. No.
on не владеет ей. Вы не поняли? Потому что он и она по их статусу кто? Одинаковые, равны. Напишите. Положение жены в дома не положение слуги или второго сорта. Мы равны. Вот моя жена, видите, я проповедую, я не проповедую. Моя жена здесь слышит меня. Если я не так живу, она придет домой и меня возьмет за шею. Я так живу. Потому что если я не буду так жить, я не угождаю Богу. Я криминалист. Преступник, значит. Грешник. По Новому Завету мы искуплены в первоначальный план Божий. Поэтому то, что говорится в 3 главе 16 стих, Бытие, не относится уже к нам. Мы вот так уже не строим свою семью. То есть увлечение ее к мужу своему. Нет. Это было проклятие. То есть вас искуплен от проклятия. Увлечение ее к мужу и увлечение мужа тоже не к секретарше. Увлечение мужа тоже не взаимное. Разве это не класс? Увлечение должно быть взаимное. Это то, что Бог создал. Это то, что... И поэтому все напишите это, особенно мужчины, особенно если вы уже были женаты до Христа. Это тяжело порвать. Это тяжело, потому что мир создает впечатление нам, мужчины, что мы... Вот я, значит, я Азайн, это мой дом, значит. Значит, у тебя нет понимания человека. Бог создал человека. Почему тогда написано там? Почему тогда Ефесянам 5:22 написано, что жены повинуйтесь мужам? И почему 1 Петра 3:1, который мы читали, написано, жены повинуйтесь? Почему мы это проповедуем в церкви? Окей, слушайте сюда. Если они оба равны, и муж и жена в доме, то из вас знает, что все равно два капитана не могут вести корабль. Поэтому, чтобы избежать конфликтов, Бог говорит, муж будет главою семьи. Но там же и написано, прежде чем жена могла, или муж мог быть главой семьи, чтобы жена могла слушаться или повиноваться мужу, то еще был 21 стих. Ефесянам 5:21. Ну, давай быстренько. Повинуйтесь друг другу в страхе Божьем. Считай как мужчина. Повинуйтесь друг другу в страхе Божьем. Видите, есть был 21 стих, прежде чем стал 22 стих. Почему 21 стих был? Муж хотят главой, и когда будет конфликт или место, где нужно кому-то уступать, твое слово будет иметь решающее. Вот то, что имеется в виду. Жена должна будет уступить тебе, однако она не сможет тебе уступать и повиноваться, и она не сможет, и ты не сможешь быть главой этой семьи, если ты сам не научишь самому себе слушаться и уступать и повиноваться ей прежде. Почему 21 стих говорит, что повинуйтесь друг другу. Это должно сначала быть в вашей семье. В вашем взаимоотношении вы научитесь прежде всего не мужу давать приказ жене или жене мужу. Прежде всего вы научитесь, это первый урок. С тобой вы начинаете. 1 Петра 3:1. Повиноваться друг. 1 Петра 3:1. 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 1 Петra 3:1. 1 Петra 3:1. 1 Petra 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 3:1.
другу. Друг – это приложение, есть выражение сердца Бога изначального. Что обозначает повинуйтесь друг другу? Это обозначает мы равны. В браке равенство мужа и жены напишите так, большими буквами. Так что, когда вы собираетесь жениться, вы не собираетесь привести домой. Ну, мы, конечно, не называем это служанку, но домохозяйку, вот. Человек, который будет исполнять мои желания. Не. Вы равны, партнеры. Вы партнеры. Вот почему женщина была взята из ребра жены, чтобы сказать, что вы рядом, вы ровно, вы должны стоять боку, рука об руку. Она не была взята отсюда. И не отсюда, чтобы быть головой, но рядом, ровно. Это важно. Если этого не будет в вашей семье, кто-то страдает. Есть наоборот некоторые семьи, где жена думает, что она госпожа. Нет, вы равны. И когда вопрос спора приходит, написано, жены повинуйтесь кому? Мужьям. Поэтому, когда вы решаете вместе сначала, вы начинаете всякое обсуждение тем, чтобы решать совместно проблему. Но когда это не получается, кто имеет решающий голос? Муж. Вы поняли это, нет? Спасибо. Это первое то, что жена должна понять. Все жены должны понять. Это Божий взгляд на семью. Второе то, что жены должны понять. Быстренько. Притчи, напиши мне, открой мне Притчи 31. Притчи 31, 27. Читайте, пожалуйста. Она наблюдает за хозяйством в доме своем и не ест хлеба праздности. Еще раз. Жена что делает? Она наблюдает за хозяйством своим в доме своем и не ест хлеба праздности. О чем это говорит нам, друзья? Жены должны быть хозяйками дома. Напишите себе второй, что жена должна быть. Бог видит жену как хозяйку дома. Вы должны заботиться о доме. О чем это говорится? Это говорится о том, что удовольствие и удовлетворение жены должно быть в том, когда она хозяйствует дома. Это должно быть ваша радость ухаживать за мужем и за детьми, как жены. Это должно быть то, где вы научите себе получить вашу радость. Видите, друзья, послушайте сюда внимательно. Есть разные источники, что питает нас радостью в жизни. Некоторые люди в основном питаются радостью работой. Некоторые питаются радостью имениями, квартирой, деньги, машины. Некоторые люди питаются радостью увлечениями. Но, друзья, я вам сказал, уже разные уровни отношений. Вы должны иметь два источника основной радости по этим ступеням отношений, которые мы сказали. Вы должны научить себя получить удовольствие сначала от Бога, ваши отношения с Богом, а потом в семье. Я лично замечаю за собой, что иногда я увлекаюсь так работой в церкви, служением. Помазание так приятно на самом деле. Он сейчас там пробивает все время. Но знаете, когда я это замечаю в себе, я себя останавливаю. Стоп! Кружок. Нет, убеги домой быстренько. На следующий день я остаюсь дома. Хотя бы на полдня, хотя бы на больше. Я не должен изменить свой дом
свою супругу, свою жену на работу. Это блуд. Так что я должен научиться получить удовольствие от моего семьи, от моей семьи. И жены особенно. Многие из вас, вы не получаете удовольствие. Это естественно, чтобы жена получила удовольствие тем, что она хозяйка. Тем, что она ухаживает и хранит дом. Но когда мужа не бывает каждый раз и так далее, или что-то конфликты, жена начинает уже пропадать к соседкам. И удовольствие ее теперь, вы знаете уже где? У девушки, женщины дома. Вот там она получает удовольствие. Чтобы болтать, чтобы, сплетничать. Или наоборот, с другими ребятами, на улице, или на работе, или где-нибудь. Но вы должны настроить себя как женщина, что мое место, это моя территория, мой удел от Господа быть хозяйкой. Получать удовольствие и радость в жизни. Вы знаете, я прихожу домой каждый раз, я сплю уже в машине. Почти каждый раз. Я уже еду, уже сплю, храплю. Но когда я приезжаю домой, жизнь новая появляется. Я приезжаю домой, может, в 10 часов или в 11, я уже сплю на дороге. Когда я приезжаю домой, я уже не могу спать до 2 часов или до часа. Жизнь. Дом твой должна быть место твоего успокоения, твоего наслаждения. Там, где ты получаешь кайф. И я вам скажу, дьявол будет вас увести куда-то другое, чтобы вы находили радость, удовольствие в чем-то другом. Но вы должны всегда себя дисциплинировать, чтобы ваша радость была в том, когда вы ухаживаете за мужем. Чтобы ваша радость была в том, когда вы готовите ему кушать. Чтобы ваша радость была в том, когда вы убираете дом. Чтобы ваша радость была в том, когда вы ухаживаете за детьми. Чтобы ваша радость была в том, когда вы... Я вам скажу, мы как проповедники или работа будет покушать на это отношение. Работа или профессия или что-то, они будут требовать от вас, чтобы вы в них нашли удовлетворение. Но это не Божий путь. Бог говорит, что жена должна найти удовлетворение в том, чтобы она была хозяйкой. Она соблюдает за хозяйством в доме своем. И не есть хлебопраздности. Если есть хлебопраздность, она только болтает где-то, гуляет. Это тогда проблема бывает. Третий ответственность жены. Боже мой, помоги мне заканчивать. Я только одно уровня смотрю. Надо еще 4 уровня. Откройте, пожалуйста, 1 Тимофей 3:11. 1 Тимофей 3:11. Считайте меня, если вы нашли. Равные жены их должны быть честны, не клеветницы, трезвы, верны во всем. Видите, это есть те вещи, которые принесет расположение мужа жене. Женам, послушайте, что Бог говорит о нас, о вас. Жены, вы должны быть честны. Если жена честная, это есть вещи, которые вас привлекают расположение мужа к вам. Какие вещи? Честность с деньгами в отношении, чтобы муж мог знать, что моя жена сказала, так она и есть. Если у вас будет честность в доме, то у вас будет хороший дом. Наблюдайте за это. И она, женщина, не должна быть клеветницей. То есть, те, которые разговаривают, там носят сплетни. Дисциплинируйте себя в этом. Если Бог это говорит, значит, это проблема для женщины. И мужчины, наоборот, это ненавидят. Так что не дайте вашему мужу поймать вас за телефоном. Это будет его раздражать постоянно. Так что это Бог говорит нам эти вещи. Так что следующее, то, что вам принесет расположение мужа, это трезвость. Это не то, что не пить алкоголь, это само собой. Но трезвость имеется в виду здравое рассуждение. Допустим, мы сейчас не можем позволить себе купить новые платья. И не обязательно. Если у нас нет денег на это,
Давай в следующий раз будем накоплять трезвость, понимание, разумение. Женщины, напишите, этим вы завоеваете душу, сердце вашего мужа. И, конечно, верность во всем, чтобы муж мог полагаться на вас. Этим вы завоеваете сердце мужа. Следующее, Ефесянам 5:25, теперь отношение мужа к жене. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. Видите, мужья, теперь наша очередь с вами. Мы уже одно выяснили, пока мы разбирали женщины. Женщины — это не наши рабы и не наши домохозяйки. Это наши партнеры. Напишите это себе. Не собственно, не. Мы равноправные отношения. Так? Но самое главное для мужчины знать. Это стих, считайте еще раз. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. Ваша церковь, мужья, ваша церковь — это ваша жена. Напишите. Моя церковь — это моя жена. Потому что очень часто, особенно когда мы служители, пастыря, или служители просто в церкви, служение, лидер, мы начинаем думать, что наша церковь, что моя церковь — это церковь слова веры. Вот моя церковь. Нет. Это не моя церковь. Это церковь Иисуса. Я всего лишь здесь слуга, менеджер. Это его церковь. Пускай он пишется о ней. Но изучая отношения Иисуса с церковью, я должен подражать Иисусу, чтобы я мог знать, что моя церковь — это моя жена. Братья, вы видите Иисус, как Иисус поступает с детьми, своими, церковью, так мы должны подражать его, чтобы любить не просто на слово нашей жены, но чтобы отдать себя за них. Написано, он отдал свою жизнь за церковь. Вот какие отношения должны. Это большая ответственность бить головой. Мужья, вы здесь? Ваша церковь — это ваша жена. И что это обозначает? 28 стих говорит нам: так должны мужья любить своих жен, как свое тело, как свои тела. Напишите себе: жена, муж, я не позволяю делать своей жене то, что я не могу себе позволить для себя, для своего тела. Не себя, как такого, не я, но тело свое. Моя жена — это моя тело. Напишите это второе. Это значит, допустим, когда вы не хотите что-то плохое делать, братья, вы хотите что-то, допустим, понять, что вы ошиблись. Разве вы берете вашу руку и говорите: нож, дайте мне нож, моя рука ошиблась сегодня. Я тебя накажу. Сколько раз вы так себе поступили? Хорошо. Сколько раз, когда вы проснули утром, и вы видите, что у вас такое бледное лицо, вы смотрели в зеркало мужчины и говорите: у меня такое ужасное лицо сегодня, давайте я кулаком ударю, побью. Вы так не делаете самим собою. Вы не садите самим собой, вы любите себя. Вы прощаете себя, свое тело. Вы не садите на своему телу, вы прощаете, вы любите это тело. Вы ходите в ванну, купаетесь, чтобы ваше тело могло соответственно. Написано, все наши отношения к своему телу должны быть соответственно наши отношения к своим женам. Мы деликатно относимся к своим телам. Даже когда что-то пробивает,
болит. Во так и должен чувствовать боль твоей жены. Купаем это дело. Это напиши большими буквами. Мое отношение к жене мерится или мерится потому, как отношусь к твоему телу. Не к самому себе. Нет. А к телу. Когда мороз на улице, кто любит греть свое тело? А? Кто любит пальто выходить или в куртке? Так Бог и говорит, мы должны видеть нужды нашей жены. Поэтому и говорится, что мы должны греть ее. Вот что обозначает. То есть то, как мы можем замечать что-то относительно своего тела, так и должны замечать постоянно свои жены и заботиться о них. Вы на период, откройте, пожалуйста, 1 Петра 3:7. Не вы в зале, а я в зале пока говорю. То есть очень важно, чтобы мы это поняли. Мое отношение, любящее свою жену, любит своего тела. Если ты не любишь свою жену, если ты не относишься к своей жене, как ты относишься к самому себе, к твоему телу, не к самому себе, а к своему телу, это значит, что ты не исполняешь стандарт Божий как муж. Почему мы должны деликатно относиться к женам? Потому что мы деликатно относимся к кожам нашим, телам нашим. Потому что больно. Вот почему Библия говорит, что относится к женщинам как немощные сосуды. Ты же тоже не бьешь молотком твое тело или твое лицо кулаком. Вот нам и нельзя ранить. Деликатность. Люди, которые бывают в наш дом, наверное, они меня не узнают. Потому что дома я не пастор. Нельзя меня узнать. Потому что я должен быть деликатным. Кто-то говорит к своим женам, ты привыкаешь, и ты иногда грубишь, иногда ты делаешь. Нет. Вот я могу грубить людей в церкви, или может не грубить, но могу быть жестким, или требовательным, или так как это, строгим людям в церкви и так далее, подчиненным или что. Но к своей жене я не могу себе это позволить. Почему? Потому что она не моя подчиненная. Я не имею права, какое мое право это делать? Она не моя подчиненная, она не моя коллега, нет. Она мой партнер, моя помощница от Бога. Она моя принцесса. Я не имею права быть то, что я могу. Некоторые говорят, они же могут себя так вести своим женам. А на работе публика хорошо. Наоборот должна быть. Кого тогда мы обманываем? Себе или Бога? Наоборот, то, что я могу делать с людьми в церкви или где-нибудь, я не могу так делать Боже. Не потому что я ее боюсь, нет. Потому что я ее уважаю. Потому что я понимаю свой роль. Как Бог говорит, что немощные сосуды, именно к жене, я должен относиться. Как телу, я берегу свое тело. Так я берегу мою жену. Правда? Ибо никто, 29 стих, ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти. Но питает ее, и греет ее, как и Господь церковь. Вот так нужно греть и питать жену. Это... Вот, я лично думаю, что жена это другой уровень. Можно говорить о других отношениях, о работе, о чем-то, но когда речь идет о жене, это святые, короче. То же самое должно быть с вами. И женами, и жены с мужем тоже. И жены, допустим, очень важно, чтобы вы знали, что ваш муж – это ваш священник, это следующий пункт. Муж – это священник семьи, считает. 1 Петра 3:7.
Также и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами, как с немощнейшим сосудом, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствия в молитвах. Видите, это о чем я говорил в предыдущей. То есть мы должны оказать честь и ласковость к женам постоянно. Но, чтобы не было препятствия в молитве, потому что муж как священник. Поэтому жены не имеют права только посмотреть, вот это мой Ваня, это мой Саша, это, мой Игорь, мой Николай, он такой, дурачок. Слушайте, ваши отношения вашим мужьям определяют уровни благословения, которые вы от Бога получите. Потому что это есть священник вашего дома. Если вы не можете получить и принять почтением священника вашего дома, то вы не сможете принять другого священника. То есть, вы помните, наше отношение к помазаннику определяет масштаб благословения или размер благословения, который мы готовы получить, который мы в состоянии принять через этого помазанника. То, что определяет, это наши отношения, наше почтение. Группа порядков, закройте, пожалуйста, двери, чтобы люди не заходили сейчас. Пожалуйста, сейчас мы закончим служение. Второе служение, люди должны попозже, когда мы закончим. Ой-ой-ой-ой. Ефесянам, Екклесиаст 9:9. Научитесь тоже, как мужья ценить свою жену, свою жену и свою семью. Пускай семья для вас будет место вашего наслаждения, считает. 9:9, Екклесиаст. Наслаждайся жизнью с женою, которую любишь, во все дни суетной жизни твоей, и которую дал тебе Бог под солнцем, на все суетные дни твои, потому что это доля твоя из жизни в трудах твоих, какими ты трудишься под солнцем. Жизнь во всех трудах земных, жизнь должна питаться жизнью от своей супруги. Напишите, мужья, я должен сосредоточить, получить увлечение, радость моей жизни через мои отношения с супругой. Вот почему она не должна быть спорная или спора и так далее. Читай еще раз, 9:9. Наслаждайся жизнью с женою, которую любишь. Слушай, вот наслаждайся жизнью, женой своей, не компаниями, не с компанией друзей, не с товарищами на работе, не с коллегами наслаждайся жизнью, не с помазанием в церковь на сцене, не с служением наслаждайся жизнью. А Бог хочет, чтобы источник нашего наслаждения был где? В том, как отношения наши с женой. Вы знаете почему? Потому что, когда человек состарится, я вам скажу, ты скоро обнаружишь, что время так быстро летит. То уже никогда наслаждаться, уже старый, пока надо уйти. Вот почему, когда я женился, мы с боссом приняли решение, 3 года никаких ребенок, никаких детей. Это неправильно. Бог говорит, наслаждайся дни юности твоей, женой юности твоей. Поэтому мы женились вовремя, мы погуляли 3,5 года, потом в 4-й год родили ребенка, потому что это уже внимание, это уже, то есть, некогда наслаждаться больше сейчас детьми. Поэтому вы должны планировать свою жизнь так, мужья, чтобы максимальное время быть с женами вашими. И чтобы именно в жене вы видите ваше наслаждение в жизни. Если вы это не будете так настроивать, я вам скажу, дьявол вам подстроит. Вы должны это поставить как самоцель. Мое наслаждение жизни я вижу своей супругой. Даже не в детях, особенно женщины, очень часто женщины переключают от мужей к детям. Но это неправильно. Когда мы еще не имели детей с боссом, мы говорили, я вижу, что теперь, наверное, с женщинами тяжело этот вопрос. Но ничего, надо победить. То есть, наше увлечение должно быть не дети,
Но жена наша, супруга, мужья, наслаждайся. Почему? Вот почему мы с вами не рождаем детей каждый год, это как машина производства. Если ты это будешь делать, никогда вам жить, вы даже не узнаете друг друга уже старые. А если ты наслаждаешься только детьми, дети уйдут, а потом у тебя будет пустота. Потому что дети не твое владение. Они должны уйти, ты должен воспитать их, отдать им жизнь, направить на путь истины и выпускать их твоего дома. Они должны жить своей жизнью. Поэтому то, кого Бог тебе отдал, с кем у тебя должно быть на всей жизни свое наслаждение, это с мужем или с женой. Научись делать твоим домом, твоим раем на земле. Моя самая большая проблема, это когда моя жена молчит. Когда я не знаю, что происходит. Я начинаю спрашивать, this and that, может быть, я уже где-то приступаю, это закон очень быстро. Может быть, я где-то уже приступал. Пожалуйста, что я сделал, что случилось, да? Читай этот стих еще раз, важный стих. Наслаждайся жизнью с женою, которую любишь, во все дни суетной жизни твоей. Вы должны тренировать себя, чтобы находить жизнь и наслаждение своей супругой. Многие из нас уже перестали замешать друг друга, видите, потому что мы не живем по этому слову. Дальше. Которую дал тебе Бог под солнцем на все суетные дни твои, потому что это доля твоя. Среди суеты, твоя радость должна быть в этом. Дальше. В жизни и в трудах твоих, какими ты трудишься под солнцем. Это важный пункт. Это умение большое. Это большое искусство. Это большая дисциплина. Не быть увлеченным чем-то, а получать наслаждение своих отношений. Притчи 5 главу, 18 стих. Источник твой да будет благословен, и утешайся с женою юности твоей. Видите, когда ты будешь утешаться с женой юности твоей, тогда у тебя будет благословенный источник. Третье отношение, это какое отношение в зале? Скажите. Отношение кого? Детей к родителям. Если вы дети здесь, поднимите руки. Мы все дети кого-то, даже если вам 90 лет. Мы все от кого-то произошли, правда? Екклесиаст 12:1. Первая задача детей – это в том, чтобы дети, ваша первая обязанность в жизни – это какая? И помни Создателя твоего в дни юности твоей, доколе не пришли тяжелые дни и не наступили годы, о которых ты будешь говорить, нет мне удовольствия в них. Помни Создателя твоего в дни юности своей, напишите. Моя первая задача, пока я ребенок и молодой, это искать Бога, искать и найти Создателя и служить Ему в юности своей, потому что другие дни приходят. Вы знаете, какие другие дни, которые приходят? Тяжелые дни, когда некогда уже наслаждаться. А самое лучшее наслаждение это с Богом. Поэтому первая задача, родители, вы здесь? Родители, вы слушаете меня? Самая главная ваша задача для ваших детей, самая главная услуга, самое главное благословение, которое вы можете передать вашим детям, это учить их, наставлять их, чтобы и учить их бояться Бога, знать Бога и служить Богу. Второе, что дети должны делать, Притчи 23-22. Второе задание детей, Притчи
23-22. Слушайся отца твоего, он родил тебя, и не пренебрегай матери твоей, когда она и состареет. Слушайся родителям и не пренебрегай. Слушайся отца и родителям, и мамы не пренебрегай. Дети, напишите это себе, если вы ребенок кому-то, даже если вам 50 лет, вы все равно дитё кого-то. Слушаться родителям нужно всю жизнь, особенно когда ты с ними живешь. Когда ты еще с ними живешь, когда ты еще под родителями, даже если тебе 80 лет, но если ты под родителями живешь, если родители кормят тебя, надо слушаться им. Но самая большая проблема, которую я как пастор, самая главная проблема в нашем обществе, это проблема пренебрежения родителей. Написано, не пренебрегай родителей. Вы знаете, почему это опасно? Люди, которые не уважают своих родителей, Бог говорит, это единственное обещание, заповедь с обетованием. Если вы пренебрегаете родителям, Бог говорит, человек умрет рано, смерть, ранняя смерть. Тот, кто пренебрегает родителям, не живет до старости. Напишите себе это. Это грозится смертью. Не живет до старости, это опасно. Если вы из таких людей, которые говорите маму и папе, замолчи, ну прекрати, ну давай оставь меня, то вы подписываете себе приговор смертный. Это опасно. Ефесянам 6, 2-3. Почитай отца твоего и мать. Это первая заповедь с обетованием. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Вот. Следующее, то, что дети должны знать. Дети, которые пренебрегают и не посчитают родителей, и оскорбляют и грубят родителей, у них не бывает блага на земле. Это проклятие. На таких детей приходит проклятие. Допустим, я своим родителям, и я бы хотел советовать нам всем, относиться к своим родителям не как миру относятся к родителям. Давайте будем начинать от сегодняшнего дня относиться к родителям на «вы». Ну, может быть, не слово «вы», но как отношение будет как «вы». Уважительное. Я, допустим, на русском есть «вы» и «ты». На английском нету такого слова. Ну, есть так чуть-чуть. Но на родном языке есть то же слово «вы» и «ты». Я к своим родителям отношусь на «вы». Вы. Потому что когда вы так на «вы» относитесь к кому-то, то тяжело вам грубить таких людей. Есть почтение. И этим самым вы можете себе обеспечить благо, открыть дверь для благости в своей жизни, если вы почитаете родителей, и снять себе проклятие ранней смерти через почтение к родителям. Но у детей существует грех хама. Они хамство. Хамство или как лучше. По-хамски относятся к родителям. Вот такие дети получают проклятие Ханаан. Они получают проклятие не Хама, нет проклятие. Они получают проклятие Ханаан. Если вы еще не слышали эту проповедь, у меня есть эту проповедь, я, наверное, центральную прочту, я в Королева читал когда-то. Притчи, 10 глава, 1 стих. 20 глава, 11 стих сначала. Притчи, 20 глава, 11 стих. Читайте, пожалуйста. 21, 11. Можно узнать даже отрока по занятиям его, чисто ли и правильно ли будет поведение его. Слушайте, дети, следующее, на чем вам надо работать в доме, это над вашим занятием и поведением. В доме, христианский дом, дети, юноши, вы должны работать над своими поведениями. Учитесь манеры, учитесь хорошее поведение, учитесь правильное занятие. Занятие и поведение.
чтобы были праведные. Это дети. Что значит праведные занятия и заведения? Есть дети, которые гуляют по домам, по дворам и так далее. Но мы должны знать, что у нас есть лучшие занятия, полезные занятия. Христианское поведение, правильная этика и культура. Это дети, родители тоже, вы помогите вашим детям, воспитывайте в их правильных манерах, правильных поступках, правильных занятиях. И четвертое занятие детей по Библии, то, что дети должны иметь, это Притчи 10:1. Сын мудрый радует отца, а сын глупый огорчение для его матери. Дети должны искать мудрость и познание. Мы должны направлять наших детей. И дети тоже, это ваше стремление должно быть искать мудрость и познание. Этим самым вы можете радовать вашим отцам и родителям. 4 вещи для детей, которые они должны знать. Это служить Господу, искать, как служить Господу. Во-вторых, это уважать родителей. Третий, чтобы избежать проклятия и смерти, посчитать их, чтобы иметь благо в жизни. Четвертое, правильные манеры и правильные отношения. Тут правильные отношения и манеры я хочу попросить родителям. Библия говорит, что дети наши должны научиться правильным поступкам и занятиям. Очень важно, чтобы родители учили детей правильные занятия, учили детей быть взрослыми. Вот так. Это должно быть одно из заданий родителей. Учить своим детям быть взрослыми, когда они еще у вас дома живут. Если они девушки, вы должны научить их быть мамой, быть женой на будущее. Если они ребята, мальчики, вы должны научить их заботиться о себе, быть независимой. Когда им надо принять решение, быть мужчиной, заняться полезными делами, работать своими руками. То есть наша обязанность как родители, это подготовить наших детей к взрослой жизни, уличной жизни. Вот это я уже перехожу на 4 уровень. Это отношение родителей к детям. Притчи 22:6. Наставь юношу при начале пути его, и он не уклонится от него, когда состареет. Самое большое то, что вы можете дать вашим детям, это наставь их по путям Господним. Тогда, когда они станут взрослыми, у вас не будет проблем, у вас будет меньше проблем. Они не станут алкоголиками, не станут наркоманами, не станут проститутками. Наставь их на пути Господней. Каждый день читайте с ними Библию, учите их посчитать Слово Божие, водите их в церковь, даже если они не хотят. Если им до 18 лет, от силою надо составлять их. Вы должны сделать свою часть. Вы должны делать свою часть, пока они маленькие. Вы должны донести до них пути Господни. Второзаконие 4:9 говорит об этом тоже. Второзаконие 4:9. Только берегись и тщательно храни душу твою, чтобы тебе не забыть тех дел, которые видели глаза твои, и чтобы они не выходили из сердца твоего во все дни жизни твоей. Научите ваших детей ценить дела Божьи и чудеса Божьи. У вас должна быть, в каждом доме должна быть книга свидетельства, или тетрадь свидетельства о славе Божьей. Книга чудеса Божьи. Там, где вы пишете, как он отвечает на ваши молитвы, какие чудеса Бог делал в вашей жизни. Должен быть памятная книга в вашем доме, которую вы можете показать вашим детям, которую вы даете вашим детям читать, чтобы они знали, какие чудеса Бог делает. Чтобы когда они вырастят, они всегда научились полагаться на Бога и всегда видели Его как источник и обеспечитель всего. Следующее, то, что родители должны делать с детьми, это, согласно Ефесянам 6:4, и вы, отцы, не раздражайте детей ваших, но воспитывайте их в учении, наставление Господне. То есть очень важно, чтобы не раздражать детей. Очень часто родители раздражают своих детей. Вы знаете, каким образом? Они раздражают
потому что они слишком много контролируют их. Через контроль вы раздражаете детей часто. Бог говорит, не раздражайте детей. Это ваша ответственность перед Богом. Не раздражать детей. Следующая ответственность родителей перед детьми – это Притчи 13:24. Притчи 13:24. Кто жалеет розги свои, тот ненавидит сына, а кто любит, тот с детства наказывает его. Вы не должны жалеть розги. Если вы жалеете розги на своих детей, вы портите их. Дети не умирают от розги, от наказания. То есть вы должны не стесняться наказывать детей ваших. Наказывайте их, и даже розгами, если надо, если они не слушаются. Кто жалеет розги, тот не любит своих детей, тот убивает их. Но тот, кто наказывает, дисциплинирует, тот спасет их. Также 1 Тимофею 3:4, там написано, хорошо управляющим домом своим. Детей, содержащих в послушании со всякой честностью. Вы должны держать ваших детей в послушании. Родители, это ваша ответственность, держать их. Если они уже вырастут, а потом не будут слушать, это уже будет их проблема. Но вы, ваша совесть будет честна перед Богом, что вы дисциплинировали их. Следующее, то, что родители должны знать, это Титу 2:4. Научите их вырастить взрослых людей. 2:4, там написано... Чтобы вразумляли молодых, любить мужей, любить детей. Разумите их любить. Во все вещи, которые нам приходится с вами учить, 30 лет и 40 лет, нам надо уже наши детей учить, как быть женщиной, как быть девушкой. Если у вас подростки растут, родители, научите их быть взрослыми. Девушки, они видят, что у них, им уже по 13 лет, 12 лет, и они обнаруживают, что что-то у меня растет в груди, что-то растет в волосы, в какие-то непонятные места. Вы, как женщины, и как отцы, и как мамы, должны уже подготовить ваших детей быть взрослыми. Расскажите им о сексе. Расскажите им о том, что будет о чистой любви. Расскажите им о похоти, о влюбчивости, об опасности этих вещей. Расскажите им о девственности, о важности сохранить девственность. Расскажите им о том, как поступать с мужчинами, с ребятами, о том, как сохранить себя, о том, как выходить замуж. Начните уже рассказать это с 9 лет, 10 лет, 13 лет, 12 лет. Сидите, возьмите дочку однажды, пойдите в Макдональдс, на улице, в парк, гуляйте где-нибудь и рассказывайте житейские, конкретные, реальные дела. То же самое с мальчиками. Научите им быть мужчинами. А у них тоже изменения какие-то начинают происходить. И когда у них будет возраст, переходный возраст, предупредите их о переходном возрасте. Скажите им, вот, Саша, ты сейчас послушен ребенок, да? Ты теперь слушаешься родителям. Но я тебя хочу предупредить, что через 2-3 года у тебя начнутся такие проявления находиться. Ты захочешь не слушаться, ты захочешь слушать больше друзьям, ты захочешь больше гулять или ребятами, или с девушками и так далее. Но это все проходят. И ты должен уметь контролировать эти чувства. Это неправильно, это грех очень овладеть тобой. То есть надо эти все практические вещи рассказать. Но я же не буду это сейчас учить вас. Дело в том, что если вы имеете детей, Дух Совета говорит нам, начните искать советы, начните искать знания, начните искать, как воспитывать, как учить, что говорить вашим детям. Научите мужчинам, вашим детям быть ответственным, брать ответственность на себе, зарабатывать деньги, принимать решения, защищать женщин, любить людей. Это наша ответственность. Вы поняли, да? Amen.